Жизнь капризна. Мы все в ее власти. Мы ворчим и ругаем житье. Чем труднее она и опасней, тем отчаянней любим ее. Я шагаю нелегкой дорогой, ямы, рытвины, только держись. Но никто не придумал, ей-богу, ничего, что прекраснее, чем жизнь. Эту ночь позабудешь едва ли. На траве, что была голубой, мы вблизи от аула лежали у Максобского моста с тобой. Кони траву щипали на склоне, а луна серебрила холмы, и сведенные в пальцах ладони положили под головы мы. Вдохновенно, как дети лишь могут слушать тех, кто снежком убелен, горской речки мы слушали клекот, шелест трав, колокольчиков звон. Мир при этом безмолвие венчало. Было все так волшебно вокруг, так прекрасно и так величаво, что восторг охватил меня вдруг. И как горец, приметивший гостя, зажигает все лампы тот час, небо полночи полною горстью одарило созвездиями нас. Я на звезды не мог наглядеться, надышаться от счастья не мог. Показалось, лишь вспомнил я детство, будто теплый подул ветерок. И о родине думал я снова. И по этой причине простой, в мыслях зла не касаясь людского, любовался людской красотой. Думал я, как мы пламенно любим, презирая и фальшь, и вранье, до биения последнего людям посвящается сердце мое. Мои стихи я не вынашивал. Бывало всякое, не скрою. Порою трус пером их сглаживал. Герой чеканил их порою. Влюбленный их писал возвышенно. И лжец кропал, наполнив ложью. А я мечтал о строках, писанных, как говорят, рукою Божию.